Один из зоопарков в Калифорнии может похвастаться тем, что у них живет горилла по имени Кока, которая удивила весь мир своим уровнем интеллекта. Там она находится с 1971 года. И за это время она успела поучаствовать в не одном десятке экспериментов, которые проводили американские ученые, изучая интеллектуальные возможности обезьян. Ученым удалось добиться хороших результатов. Кока, например, обучили языку жестов и активно его применяла. Когда другая особь сломала ее любимую игрушку, Кока в ответ на языке жестов усыпала ее оскорблениями. Еще она знала обозначение около 2000 английских слов. Но горилла страдала от того, что у нее не было потомства. А когда она видела других обезьян с детками, ее глаза наполнялись печалью. Поэтому руководство зоопарка решили на ее день рождения сделать ей необычный подарок маленьких котиков. Горилла светилась от радости. Всех котят, по очереди, она брала на руки, заключала в свои объятия и ласкала. Сначала многие опасались, чтоб Кока ненароком нее навредила котятам. Но потом все успокоилось, ведь горилла очень нежно относилась к этим крохам. По ярким эмоциям гориллы становится сразу понятно, что ее уровень интеллекта не намного ниже человеческого. Как оказалось, большие обезьяны тоже любят котят, а последние, в свою очередь, смело ползали по ней. Горилла всегда с трепетом относилась к котикам. Начиная с 1984 года, ей периодически давали на воспитание кошечек. Скончалась горилла в 2018 году, когда ей было 46 лет. Дорогие зрители, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. До новых встреч!